Ну давайте, что ли. Ну, что, давай, я уже снимаю. Привет, ребята. Сегодня очень стрёмный день. Но он заканчивается тем, что мы пришли на концерт про Валерий Рейн. Увидимся в следующий день. Да, пойдёмте. Вика приказала нам идти на тот стены. И вот, ребята, всё очень плохо. Сегодня утром я была в университете. Немелье... Yo Не буду ответственно по стены. А еще хочу подметить, что Бочкарев стоит 72 рубля, а она заплатила 100 рублей за 3 медведя и ей на линии Бочкарев. Вот такие дела, ребята. Вы же, вы знаете, я, я немного замужем. А вы с этим Вот, в общем, ребята, все хорошо. Все хорошо кончится. Чем это кончится, я еще не знаю. Но точно не тем, чем меня объединила. Замечу, если вы помните видео с дня рождения Жени, то... Вот создание обвиняет в том то, что она наплювала под диван и все укатилось вниз. Да и выпила молоко, молочное, клубничное, которое она же и подарила Жене. Да, вот ребят, понимаете, что я сделала? А еще мы должны сказать спасибо нашему любимому оператору Кошеньке за то, что он время снимает эти наркоманские видео. Снимается с этой стеной. Да, кошечка такой, вижу, что он снимается. Паша, мы тебя любим. Ну, да, да пошли вы. Давай ему послушаем. Да. Вот. От вас пивом несет. Тогда... От нас не несет пивом. От нас воду. Ну давайте заканчивайте все, уже. Ребята, все, ребята, всем побудет